Петербург задумывался в том числе и как торговый город, поэтому здесь много внимания уделяли обустройству рек, служивших главными торговыми путями. Основу торгового центра в первое столетие после появления города составили две торговые улицы-магистрали – Невский проспект и улица Садовая, тянущаяся параллельно Фонтанке за домами по правую руку. Между рекой и Садовой улицей была огромная торговая зона с несколькими большими рынками. Тогда же Фонтанка изменила свой внешний облик. Русло реки было спрямлено, набережные заключили в гранит, были оборудованы удобные спуски к реке. Многие изобретения инженеров города были рассчитаны на то, чтобы обеспечить удобную транспортировку товаров. Издалека видны очертания весьма необычного моста с 4 гранитными башнями и цепями. Это мост Ломоносова, бывший Чернышев мост. Генерал-аншеф Чернышев был героем знаменитой Полтавской битвы и имел усадьбу неподалеку. Появление этого моста относится к концу XVIII века, когда в связи с сооружением набережных Фонтанки через реку было перекинуто 7 однотипных мостов. Только 2 из них сохранили свой первозданный вид – мост Ломоносова и Старокалинкин мост, который находится значительно ниже по течению Фонтанки. В XVIII веке Фонтанка была основной судоходной рекой города, поэтому ее мосты были разводными. Башни Ломоносовского моста предназначались для подъемных механизмов, которые поднимали и раскрывали крылья среднего пролета во время прохождения судов. На набережной перед мостом Ломоносова есть спуск к воде. Слева над ним расположилось огромное пятиэтажное здание с большим количеством украшений на фасаде. Перед нами доходный дом Елисеевых, одной из наиболее влиятельных купеческих семей XIX века. Этой богатейшей фамилии принадлежало около 2 десятков доходных домов в Петербурге, конный завод, виноградники в Крыму и многочисленные продовольственные магазины. Один из красивейших гастрономов – знаменитый магазин «Елисеевский» на Невском проспекте существует до сих пор в специально выстроенном для него здании. Восхищение вызывает то, что родоначальник фамилии Петр Елисеев изначально был крепостным графа Шереметьева. Обратите внимание на группу зданий Министерства финансов по левому берегу. Особенно выделяется мощное строгое здание главного казначейства, серого цвета с широкой колоннадой. Его интерьеры, напротив, контрастируют со строгим фасадом. Например, операционный зал площадью свыше 3000 квадратных метров, самый большой в Петербурге. Мост перед нами ведет к богато декорированному зданию с зеленым фасадом справа. Это бывший дом графа Апраксина, в котором сейчас находится Большой драматический театр имени Товстоногова. Театр был организован в начале XX века при непосредственном участии писателя Максима Горького и поэта Александра Блока. В середине XX века главным режиссером стал Георгий Александрович Товстоногов. Именно благодаря его огромному таланту театр стал одним из лучших драматических театров страны. В XIX веке на месте Большого драматического театра находился Суворинский театр. Это заведение было достаточно популярным, и для удобства зрителей рядом с ним, через Фонтанку, был организован лодочный перевоз. Перед началом реставрации соседнего моста Ломоносова здесь было решено построить временную переправу. Так появился деревянный пятипролетный мост, названный Эштуковым. Временный мост просуществовал гораздо дольше первоначально отведенных ему сроков. Однако в начале 30-х годов XX века сгорел.
был восстановлен, а затем расширен и перестроен. Деревянные балки Лештукова моста заменили металлическими, установили металлические перила, опоры обшили подкат. Интересно, что среди театралов, работающих в Большом драматическом театре, Лештуков мост получил наименование «Нет ли лишнего билетика?». Двухэтажное желтое здание с колоннами и длинным балконом слева от вас – это здание казарм лейб-гвардии Московского полка, построенное в конце XVIII века. Отсюда, по призыву офицеров, в день восстания декабристов полк отправился на Сенатскую площадь и пришел туда первым. Всего 30 офицеров-декабристов вывели на площадь около 3000 солдат. Название следующего Семеновского моста связано с расположенными поблизости казармами лейб-гвардии Семеновского полка. Первое упоминание о деревянной переправе относится к началу XVIII века. Впоследствии ее заменили каменным мостом. Новый Семеновский мост стал еще одной переправой через Фонтанку, сооруженной по типовому проекту. Каменные боковые пролеты и деревянный разводной центральный пролет. Башни с разводными механизмами на опорах. В середине XIX века из-за ветхости Семеновский мост был реконструирован. После победы в Северной войне наша страна стала именоваться империей и морской державой, а Петербург на долгие годы отобрал у Москвы титул столицы, возвращенный ей лишь в XX веке. Порт в Петербурге Петру нужен был не случайно. Единственным портом России на момент основания столицы на берегах Невы был Архангельск. Только из-за климата и удаленности от основных торговых путей порт там работал лишь около 4 месяцев в году. Этого царю было, конечно же, недостаточно. Так и появился Петербург. После многочисленных дворцово-парковых ансамблей глаз привлекает неожиданный индустриальный пейзаж. Над набережной возвышаются 4 трубы ТЭЦ-1, выполненные в характерном стиле заводской архитектуры конца XIX века. Это здание имеет долгую историю. Оно было введено в эксплуатацию как электростанция Бельгийского общества электрического освещения. После открытия там была запущена первая в Петербурге паровая машина. Одну из старейших электростанций города называют «спящий слон». Кажется, что гигантское животное дремлет на спине, а 4 трубы – это обращенные вверх слоновьи ноги. На левом берегу Фонтанки видно большое желтое здание с колонной. Это бывшая Обуховская больница, одна из первых больниц в России, открытая в конце XVIII века. Здесь был и дом презрения для умалишенных, первое в России учреждение подобного рода. Первоначально дом презрения был выкрашен в традиционный для Петербурга желтый цвет. Именно благодаря ему заведение получило народное название «Желтый дом». По легенде, поэт Александр Пушкин, часто навещая в этой больнице знакомого офицера, помешавшегося на игре в карты, задумал свою игру. Как известно из повести, Герман сошел с ума. Он сидит в Обуховской больнице в 17 номере, не отвечает ни на какие вопросы и бормочет необыкновенно скоро. Тройка, семерка, туз. Тройка, семерка, туз.